Я говорю с тобой под свист снарядов, угрюмым заревом озарена. Я говорю с тобой из Ленинграда, страна моя, печальная страна. Кронштадтский злой неукротимый ветер мое лицо закинутое бьет. В бомбоубежищах уснули дети, ночная стража стала у ворот. Над Ленинградом смертная угроза, бессонные ночи, тяжек день любой. Но мы забыли, что такое слезы, что называлось страхом и мольбой. Я говорю, нас, граждан Ленинграда, не поколеблет грохот канонад, и если завтра будут баррикады, мы не покинем этих баррикад. Ольга Бергольц.